Всем привет! Сегодня в ремонте Mini Cooper R50. В районе задней подвески что-то непонятное. Стук, глюк, птичка, сверчок. Не всегда виной этому задняя подвеска. Когда в задней подвеске ничего не нашли, когда уже четко уверены, что все в порядке с ней, надо переходить в район бензобака. Это может быть либо между креплением бензобака и бензобаком, либо между бензобаком и кузовом автомобиля, или в самом бензобаке. Я, конечно, был удивлен, когда между креплением бензобака и бензобаком я увидел, что вот как на стандартных креплениях других автомобилей, это образец, видите, сразу с завода идет наклеенная резиночка. На Купере этого нету, поэтому я сразу подготовил вот такие самоклеющиеся уплотнители оконные, там дверные, 10 сантиметров в длину, рифленую резинку где-то 60-70 сантиметров, 7-10 в ширину. Мы ее будем прокладывать между бензобаком и кузовом автомобиля. А эти резиночки клеить между бензобаком и креплением бензобака. Ситуация в чем? В том, что бензобак снять нереально. Можно было снять бензобак, посмотреть конкретно, где он соприкасается с кузовом, где происходит это все трение, биение. Ну, бензобак, чтобы снять, это надо открутить глушитель, тепловую завесу. Это все долго. Поэтому открутили бензобак. Все, сделали предварительные ласки ему, помыли, протерли растворителем, наклеили резиночки уплотнительные, завели резинку между баком и кузовом. Вот я нарисовал, как он проходит. Это он сверху так проходит. Вот так вот, длину сверху. Значит, раньше он выглядел вот так, без всяких уплотнителей. Вполне вероятно, что он где-то ерзает. Есть гайка. Болт прикручен вот там вот вдалеке. Но к нему доступа не было. Слава богу, что его там не оказалось. Все было намного проще снимать.